храп с апноэ во сне средней и тяжелой степени, они обязательно требуют лечения. Эта проблема есть, многие об этом не знают. Даже в развитых странах, где храпу, лечение нарушений сна, храпа с апноэ большое внимание уделяют, все равно необследованных пациентов 80%. То есть 20% только доходят до врача и получают помощь. В Казахстане не очень развито, таких пациентов, можно сказать, 99,9%. Те, которые требуются лечения, тем, которые требуются исследования храпа и которые доходят до врача, это просто мизер.